Салам алейкум, хурметли миллеттештер, хаумалык дустар. Здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. Уже прошел год с момента событий, которые получили название Баймакские события. События, которые потрясли не только всю Республику Башкортостан, но и Российскую Федерацию. Об этом заговорили, об этих событиях заговорили и за пределами России. Многие СМИ написали, люди начали интересоваться вообще, кто такие башкиры, что это за народ, какая у них история. Я хотел бы сегодня также вспомнить об этих событиях, как они происходили, что привело к этим событиям и где мы сейчас находимся, в какой точке мы сейчас находимся в результате этих баймакских событий. Но прежде чем я начну, я прошу вас подписываться на мой канал, ставить лайки, пишите комментарии, распространяйте это видео, призывайте своих друзей, знакомых, родственников, просто неравнодушных людей подписываться на мой канал, потому что здесь вы можете узнать альтернативную информацию, ту, которую вам не покажут по телевизору в республике, ну и вообще в России. А также подписывайтесь на мой телеграм-канал. Он называется «Тот самый из Башкорт», ссылка в описании есть. Итак, 15 января 2024 года в маленьком городке Баймак, о котором мало кто, наверное, слышал за пределами Республики Башкортостан, собралось около 5000 человек в поддержку своего земляка, известного в республике активиста, национального, общественного и политического деятеля Фаиля Алсынова. Я много где был сам на каких-либо процессах, следил за разными процессами. Я не помню такого, чтобы к зданию суда приходило несколько тысяч человек. Вот конкретно здесь пришло около 5000 человек. Я такого не помню. Я следил там и был на процессах у Айрата Дильмухаметова, там, да, на Кармаскалинском процессе, там, следил за процессом там, Лилии Чанышевой, да и вообще в России судили там, Навального, там, Илью Яшина, там, да, Пивоварова и так далее. Никому столько народу не приходило. Лидеру русских националистов Игорю Стрелкову столько народу не пришло. А тут пришло 5000 человек. Почему? Ну, во-первых, сама личность Фаиля Алсынова. Фаиль Алсынов пользовался, наверное, очень большим авторитетом в Республике Башкортостан. Не наверное, а точно пользовался авторитетом. Он занимал активную жизненную позицию. Он участвовал в различных акциях, мероприятиях в защиту языка, культуры, истории башкирского народа. Сам организовывал такие акции, организовывал спортивные мероприятия, культурно-массовые мероприятия. Хороший оратор был, хорошо говорил на башкирском языке. Ну и вообще сам по себе очень хороший человек. Но этого мало, чтобы пришло столько народу. Значит, еще что-то повлияло на то, почему пришло там 5000 человек. Да, конечно, надо, если смотреть шире и глубже, да, на события в Республике Башкортостан и вообще в Российской Федерации, то те события, которые происходили за последние несколько десятков лет, именно вот и привело к взрыву к этому, который произошел в январе 2024 года в городе Баймак. Поподробнее, наверное, да, остановимся над этим. Мы помним, что Республика Башкортостан после развала СССР обрела относительно какую-то частичную независимость, суверенитет, экономическую независимость, да, о политической независимости никакой речи не идет. Мы были в составе Российской Федерации, но мы имели различные полномочия в результате подписанного договора, двухстороннего договора с центром, с федеральным центром. В результате этого договора мы получили обширные полномочия. У нас, можно сказать, было свое собственное гражданство, хотя оно, конечно же, никогда не применялось, но у нас был свой вкладыш в паспорте. О том говорил, что обладатель этого паспорта проживает в Республике Башкортостан. У нас в Республике Башкортостан появился свой государственный язык башкирский.
У нас практически все предприятия практически перешли в собственность Республики Башкортостан, что сразу же, скажем так, сделало нашу Республику Башкортостан экономически состоятельным государством. Именно государством, потому что Республика Башкортостан и вообще все республики являются государствами в составе Российской Федерации. Это написано в статье 5, пункт 2 Конституции Российской Федерации. Так вот, в 90-х годах республика наша достаточно экономически успешно развивалась. Большинство доходов от предприятия оставляло себе, которое пускало на модернизацию республики, на социальные программы, там строились дороги, шла газификация и так далее, и так далее. Башкирский сам народ почувствовал себя наконец-то хозяином в республике. Много что появилось, много что открылось, там, да, Академия наук башкирской, там, свое телевидение башкирское, башкирский язык обрел статус государственного языка, много начало открываться башкирских школ, детских садов и так далее, и так далее. Ну, в общем, жизнь начала улучшаться. Это, ну, явно, там, да, все говорят, что в 90-х годах там жили плохо. На самом деле нормально жили, и республика успешно, активно развивалась, еще раз говорю. И кто помнит, кто работал на Башнефти, там, да, кто в Салават-нефтьоргсинтезе, там были очень хорошие зарплаты. Вот. Но с приходом Владимира Путина все начало откатываться назад. Начали отниматься полномочия, начали закручиваться гайки, особенно в национальной политике. Сперва наша Конституция Республики Башкортостан, которая писалась жителями Республики Башкортостан и для жителей Республики Башкортостан, почему-то, оно, соответственно, с теми условиями, которые происходили в Республике Башкортостан, в соответствии с этими условиями эта Конституция писалась, ее начали приводить в соответствие с Конституцией Российской Федерации. Хотя, ну, в Республике Башкортостан, еще раз говорю, свои условия, свой какой-то отдельный климат у нас, да, то есть мы не такие, как все, так же, как и в Чечне не такие, как все. То есть мы не можем быть, вот что наша Конституция не может быть вот именно такой, какая Конституция вся Российской Федерации. У нас есть свои определенные отличия. И еще раз говорю, у каждой республики была своя Конституция, где были свои какие-то прописаны там статьи, пункты, которые отличались от других. Но заставили переписать Конституцию, заставили убрать слово «суверенитет». Потом отменили, не стали продлевать договор двухсторонний, да, вот, федеративный договор между Республикой Башкортостан и федеральным центром. Начались нападки на национальных наших деятелей. Начали урезать башкирский язык. Да, мы помним, там отменили региональный компонент, национальный региональный компонент, по которому наша Республика Башкортостан могла сама издавать учебники по башкирскому языку, по башкирской истории, по башкирской культуре. В этих учебниках истории рассказывали настоящую правду, как было, настоящую историю, как было на самом деле в Республике Башкортостан, как вообще здесь, какие события здесь происходили. Допустим, я когда учился в 90-х годах, когда еще я учился по старым советским учебникам, там история башкир начиналась с момента вхождения башкирских племен в состав Московского государства. Но неужели у нас до этого не было никакой истории и вообще не было никакой жизни здесь? Конечно, была, просто об этом не говорилось. И вообще ничего не говорилось о том, что были какие-то восстания. Об этом я узнал потом уже из отдельных книг, которые начал читать, исторических. А вот потом уже начали об этом говорить, в учебниках начали об этом рассказывать. Причины восстаний, итоги восстаний и так далее, что привело к этим восстаниям. Вот, это все запретили в итоге. Запретили, отменили национальный региональный компонент. Теперь все учебники, которые преподаются, по которым преподаются в Республике Башкортостан, должны проходить проверку в Москве. Вот. Поэтому сейчас мало кто знает историю и вот эти события, настоящие истории, и вот эти события, которые произошли с имперским флагом, когда наши башкиры вышли с ним, но это говорит о том, что люди действительно не знают историю. Начались, потом ЕГЭ отменили, да, точнее отменили ЕГЭ, сдачу ЕГЭ на родных языках. Только можно было сдавать на русском языке, что тут же обрушило всю
система образования. Люди начали сами отдавать своих детей, башкиры, имею в виду, начали отдавать своих детей в русские школы, чтобы они хорошо подготовились к сдаче ЕГЭ и в дальнейшем могли поступить там в институты. Я напомню, что именно при Муртазе Рахимове начались преподавать предметы такие, как там физика, алгебра, геометрия, химия на башкирском языке. Начали готовиться преподаватели на башкирском языке. И все это потом запретили. Это, конечно же, все это вызывало возмущение у башкир. Потом Муртазу Рахимова сняли. Снимали тоже очень скандально. Там, мы знаем, что в Республику Башкортостан заехало несколько там полков, которые были расформированы там в Заурале на случай волнений, что если там вдруг башкиры восстанут, чтобы их подавлять. В Уфу приехал спецназ «Альфа», который размещался, да, в спорткомплексе «Динамо». Вот. Все это было, и Рахимов долго не хотел уходить, в итоге потом согласился, пришел на его место Хамитов, который тут же начал уничтожать все рахимовское наследие. Очень много башкир было уволено с постов, с различных там, с министерств, с МВД, с прокуратуры. Вообще очень много руководителей из башкир было уволено, зачищено. Просто их зачищали. Началась оптимизация, да, мы помним, начали сокращать башкирские школы, детские сады и так далее, фельдшерско-акушерские пункты, больницы. В общем, все это, вот позитивного мало что было. Наоборот, вот все наступления и наступления были на национальные права. Начались репрессии, начали сажать людей, наших национальных активистов. Фандиля Ахметшина посадили. Мы помним, да, вот этот скандальный, когда подкинули ему там наркотики и просто посадили. Это громкое дело было. Айрата Дильмухаметова тогда, помню, посадили. Начались давления там на Кукбуре, начались давления на организацию Башкорт. Мы помним, даже башкирская интеллигенция в итоге объединилась, чтобы отстаивать свои права в Конгресс башкирского народа, куда входили достаточно известные люди Республики Башкортостан. Они же не просто так объединялись, не просто так боролись за свои права. Значит, не все было в порядке в республике. Вот эта атмосфера постоянного катка, который наступал на наши права, она прям такая, чувствовалась в республике. Отменили у нас президента, у нас был свой президент когда-то, да, в нашей республике. Под давлением центра его отменили. Мы предпоследняя республика, которая отказалась от должности президента, и у нас теперь безликий глава стал. Мы все помним это, да, как отнимались предприятия наши, как продавались наши предприятия, как олигархи скупали, как республика наша лишалась все больше и больше своих мощных предприятий, которые приносили доход нашей республике. И я знаю, что люди, которые сегодня работают в Башнефти по много лет, и которые работали еще тогда, когда Башнефть там, или Салават-нефть-Оргсинтез принадлежали нашей республике, зарплаты там были в 2-3 раза выше, чем сейчас. Люди чувствовали, что живут с каждым разом все хуже и хуже. Вроде бы там в 2000-х годах, да, там жизнь улучшилась в общем, но это это явно не заслуга Путина. Это просто нефть поднялась тогда очень высоко, и деньги от продажи нефти просто хлынули в Россию. Но как распорядились этими деньгами, мы сейчас видим, да, никаких серьезных предприятий, там, уровня, там, допустим, там, АвтоВАЗа, там, да, или БАМа, как строилось в 30-х годах, Сталинский завод, там, да, то есть такого ничего не построено. Вот. Деньги вообще угрохали непонятно куда. Но права, еще раз говорю, все больше и больше отнимались. В 2017 году, то есть с приходом Хамитова, не улучшилась ситуацию, только еще больше усилилось давление на национальных активистов. Потом в 2017 году отменили обязательное изучение башкирского языка. Потом пришел Хабиров. И вроде бы народ так в ожидании, что вот пришел свой башкир, там выписал ему кредит доверия, можно сказать, да, там карт-бланш дал ему, надеясь, что он там действительно там сейчас как-то будет помогать башкирам и так далее. Но вышло еще хуже. При нем. И вообще сам по себе Хабиров очень конфликтный человек. И Хабиров именно это тот человек, который в итоге и так нездоровую ситуацию в республике довел до баймакских событий. Мы помним, да, что когда он пришел,
что началось? Первым делом он сразу же заявил, что теперь отдает в разработку Куштау, что вызвало массу негатива в республике. Сам по себе он очень конфликтный человек, который не умеет разговаривать с населением. Мы помним, когда в Сибае из-за карьера начались волнения в городе, жители волноваться начали, там, выступать. Приехал туда и начал, что он начал делать? Угрожать начал жителям. А потом что сделал? Потом просто обманул жителей, когда привез туда Казицына, вот этого, да, генерального директора УГМК, и пообещал 200 миллионов жителям города Сибая. И что, в итоге кинули? Никому ничего, никаких денег город Сибай не получил. Абсолютно. Мы помним, как он начал преследовать организацию «Башкорт», как он открыто угрожал в прямом эфире, выступая на эхе Москвы в Уфе, где говорил, что к организации «Башкорт» он будет беспощаден, что это какие-то нацисты, хотя тогда еще организация «Башкорт» не была запрещена. И об организации «Башкорт», я думаю, что много кто может сказать, что она очень пользовалась популярностью, проводила множество массовых мероприятий, спортивных, культурно-массовых. На дни башкирской молодежи собиралось там по 5000 человек молодежи. Все было на башкирском языке. А сколько различных турниров она проводила, концертов и так далее. Вот. Он начал, почему? Потому что организация «Башкорт» была независима. Он начал ее преследовать. В итоге в 2020 году все это привело к тому, что ее признали экстремистской. Фаиль Алсынов был председателем организации «Башкорт». Организацию признали экстремистской, запретили ее деятельность на территории Российской Федерации. Потом начались события на Куштау знаменитые, да, в 2020 году, которые тоже прогремели на всю Россию, что даже пришлось вмешаться Кремлю в эти события, что тоже к Хабирову такой негатив вызвало у населения, особенно то, как вообще команда Хабирова в этих событиях повела себя, как она оскорбляла жителей республики, как она врала. Все это мы помним, да? Потом начались преследования известных общественных деятелей, политических деятелей Республики Башкортостан. Посадили Лилию Чанышеву, посадили Айрата Дельмухаметова, посадили Рамилю Саитову за вопрос, за обычный вопрос, откуда в республике столько армян. Кто не знает, у Ради Хабирова жена армянка с большими связями. И когда он пришел к власти, очень много появилось компаний армянских у нас в республике, у которым начали просто так, там, без каких-либо торгов, давать, без конкуренции, отдавать какие-то там подряды там, да, на строительство, на ремонт там, больших, серьезных там, промышленных масштабов. Сами по себе появились какие-то молодчики армянские, которые начали ездить по городу, стрелять из автоматов, да, то есть мы помним эти события на набережной Уфы, когда ездил, там стрелял. Кармаскалинские события привели к этому. Ну и за вопрос Рамили Саитовой, почему в республике появилось сразу столько армян, ей дали 3 года. В нормальной стране за вопрос, пусть возможно некорректный, но за такой вопрос не дают 3 года тюрьмы. А в этом, насколько я знаю, постаралась именно жена Радия Хабирова. Именно она давила на Радия Хабирова, чтобы дали прям реальный срок. Она прям не взлюбила Рамилю Саитову. Это тоже все, скажем так, нагнетало обстановку. Тоже все это нагнетало обстановку. И все это привело к тому, что в итоге, вспомним экологическую обстановку, когда с приходом Радия Хабирова начали прям просто нападки на башкирские земли. Мы помним, что после Куштау происходили массовые сходы там, в защиту Кыркытау, да, когда целую огромную там, территорию хотели отдать в разработку. Произошли сходы в Ишимбайском районе против там, да, каких-то там французских инвесторов, которые хотели огромные территории просто взять в аренду эти земли, чтобы и, соответственно, наши местные там, производители меда, которые держат пасечники, просто остались бы ни с чем. Это тоже вызвало волну возмущения, люди выходили с протестами. Мы помним протесты в Тимясово,
Помним протесты Вышмурзина, то есть против карьеров, против золотодобытчиков, которые просто разоряли нашу природу, оставляли после себя изгаженную землю. Люди не могли пасти нормально скот, люди лишались паевых земель, люди лишались сенокосных угодий. Все это возмущало людей. И вот на одном из таких сходов выступил Фаиль Алсынов в 2023 году. Выступил с речью на башкирском языке, где говорил о том, что что у нас нету больше другой земли, у нас вот эта земля, она единственная, что какие-то непонятные люди приезжают, не местные, приезжают на наши земли, разоряют нашу природу, добывают полезные ископаемые, оставляя после себя изгаженную природу, изгаженную землю. Все это он говорил на башкирском языке. В итоге эту речь перевели на русский язык, исказили ее и завели уголовное дело. Завели уголовное дело, которое просто возмутило всех. Во-первых, людей возмутило то, что на человека завели уголовное дело за то, что он выступил в защиту своей родной природы. Во-вторых, то, что вот мы, башкиры, в принципе, все слышали эту речь, мы все знаем, о чем там говорилось. Мы все понимаем, о чем там говорилось. Но так как ее исказили, так как ее перевели и преподнесли, абсолютно же это же, ну там такого же не было, что было написано в заключении экспертов вот этих вот продажных. Это тоже возмутило народ, потому что, ну вот, использовали башкирский язык, да, то есть как инструмент для посадки человека, известного человека в республике. Это все вот, еще раз говорю, плюс добавил сюда масло в огонь, подлил сам Ради Хабиров, когда лично написал донос в прокуратуру на Фаиля Алсынова, призывая прокуратуру посадить Фаиля Алсынова, возбудить на него уголовное дело. Это тоже возмутило очень сильно население. Вот эти все события, которые вроде бы кажутся, да, вот, ну так скажешь, что вот как собралось так 5000 человек в защиту человека, в поддержку человека, да. Это так просто не объяснить. Это нужно смотреть, еще раз говорю, глубоко и широко. Эта политика Путина в итоге привела к тому, что впоследствии она как бы вот переросла в политику Хабирова, который здесь, да, вот куролесил, который здесь настраивал против себя, против властей, населения. То есть он делал все, чтобы население просто было озлоблено. Но надо сказать, надо понимать, что Хабиров это продолжение политики Путина. Хабиров не сам сюда пришел, его Путин поставил. И Путин его защищал все это время. И защищает до сих пор, особенно после баймакских событий. Вот это все привело к тому, что столько народу пришло в поддержку Фаиля Алсынова 15 числа. Что потом было? Просто власти охренели от того, сколько народу пришло в поддержку Фаиля. Они не ожидали этого. И они были ошарашены. И что они сделали? Они не стали в этот день выносить приговор. Надо еще здесь отметить, что людей возмутило то, что Фаилю Алсынову запросили 4 года колонии поселений реального срока за то, что я как бы описал, да, за то, что он ничего не делал. Просто сфальсифицировали уголовное дело, и все это понимали. И перед началом суда огромное количество людей начало выступать в его поддержку. Публично начали выступать. Это не просто какие-то обычные люди. Хотя обычные люди тоже много где писали на своих страницах в социальных сетях. Но еще публично с видеообращениями выступили деятели культуры, деятели науки, филологи, которые понимали прекрасно, башкирские филологи, которые знали, что и говорили о том, что ничего криминального, ничего преступного в речах Фаиля Алсынова нету, что речь перевели неправильно. Это мы, говорит, как дипломированные филологи, доктора наук, говорим вам, что здесь ничего нету, но никто их не слышал. Политические деятели, известные Башкортостана, выступили в защиту Фаиля Алсынова. Огромное количество людей выступило, потому что все были возмущены. Поэтому пришло еще столько людей. В итоге
власти испугались такого количества людей и перенесли суд на 17 число. Что они за это время начали делать? Они начали готовиться. И если вот надо отметить, да, что 15 числа, когда пришло такое огромное количество людей, ведь не было никаких провокаций, не было никаких там столкновений. Народ вел себя вполне адекватно, мирно. И народ имел право собраться согласно Конституции Российской Федерации, 31 статья, где говорится, что народ имеет право мирно собираться, без оружия. Люди пришли совершенно мирно высказать свою позицию, поддержать своего земляка. Вот. И никаких, еще раз говорю, никаких провокаций не было. Почему? Потому что там было достаточно очень много известных и авторитетных людей, друзей Фаиля Алсынова в том числе, которые в случае чего могли успокоить толпу, объяснить ей. Но что потом произошло? Сразу после суда начались аресты вот всех известных таких вот активных жителей Республики Башкортостан, друзей Фаиля Алсынова, которые, еще раз говорю, имеют авторитет среди башкирского народа, которые могли бы в случае чего успокоить народ. Их всех начали арестовывать. Около 10 человек были арестованы. Тут же началась кампания травли и очернения самого Фаиля Алсынова. Его еще до суда тут же, уже то есть 16 января, внесли в список экстремистов и террористов. По БСТ начали крутить какой-то ролик, который очернял Фаиля Алсынова. Выступил лично министр внутренних дел Республики Башкортостан, который начал угрожать жителям, что вот если вы соберетесь возле суда, то вот вы будете все наказаны и так далее, и так далее. То есть начали готовиться, запугивать, вместо того, чтобы объяснить населению, да, что как бы не переживайте, все будет нормально. Они начали, наоборот, как всегда, свои репрессии включили. Но они думали тем самым испугать народ, нагнать туда полицию, что они в принципе и сделали. Они нагнали туда 17 числа утром, там в общей сложности, как сегодня пишут журналисты, от 700 до 900 человек, сотрудников ОМОНа, Росгвардии, МВД туда нагнали. И они тем самым надеялись, что народ просто не придет. Но они ошиблись. Пришло нисколько не меньше. Тоже примерно около 5-6 тысяч человек пришло. Даже я так думаю, что мне кажется, что даже больше было, судя по видео и картинкам. И что они начали делать? Во-первых, они вместо того, вот если бы они Фаилю Алсынову дали бы условный срок, ничего бы не было. Народ бы, там, повозмущался, возможно, да, но все ушли бы. Потому что Фаиль вышел бы из здания суда, поехал бы к своей семье, и все было бы нормально. Но они дали реальный срок. И не просто колонии поселения, они дали, еще даже ужесточили его. Вот эта вот судья Элина Тагирова, которая судила Фаиля Алсынова, она не просто дала 4 года колонии поселения, она дала ужесточающий срок 4 года общего режима, тюрьмы. Конечно, это вызвало возмущение среди народа. И я здесь вот четко заявляю, что Элина Тагирова, конечно же, будет привлечена к ответственности за то, что она сделала. Именно из-за нее потом произошли вот эти, то есть она одна из причин тех событий, которые произошли потом в последующем. То есть, когда вынесли срок Фаилю Алсынову 17 числа, появились какие-то провокаторы в масках, они у нас, мы все видели, да, то есть есть на видео, на фотографиях есть, как люди, стоящие за спиной ОМОНа, начали кидать снег в народ. Сам ОМОН начал отодвигать народ от здания суда, чтобы вывести Фаиля Алсынова на машине. Отодвигать, не просто отодвигать, но еще и бить дубинками. Все это есть на видео, посмотрите. Ольга Комлева, которую тоже, кстати, посадили, снимала, спасибо ей, вот эти кадры все остались, можно просто посмотреть, как сама полиция сознательно провоцировала народ. Народ, конечно же, когда в него летят комья снега откуда-то там из-за спин ОМОНа, когда его бьют дубинками, начинает, конечно же, разгорячаться, начинает отвечать.
И так начались столкновения. Начались столкновения, которые шли целый день. Потом кто-то запустил утку, что там якобы в 3 часа дня будет пересмотр приговоров Аюлии Алсыновой. Но народ у нас юридически неграмотный, он не понимает, что это невозможно. Вот. Но кто-то запустил, и в итоге народ остался, и все это продлилось там до 5-6 часов, все эти столкновения шли. В итоге все-таки Фаилю Алсынову вывезли, и потом начался тот кошмар, который продолжается по сегодняшний день. Было заведено уголовное дело по массовым беспорядкам. Кстати, это второе такое второй раз по такой статье заводили уголовное дело. Первый раз это было на Болотной площади в 2011 году, завели уголовное дело, но там никого не осудили, дело было закрыто. А здесь уже суды прошли. Здесь завели уголовное дело по массовым беспорядкам, прилетел целый спецборд с Москвы, Следственного комитета, который взял полностью контроль над этим делом в свои руки, и все структуры начали подчиняться им. Тут начал ездить там какие-то там целые экипажи микроавтобусов с сотрудниками там Росгвардии, ОМОНа, которые начали задерживать, вылавливать людей, которые там были возле здания суда. В результате этого были убиты 2 человека во время задержания. Их не просто задерживали, их пытали, избивали, и 2 людей убили. Одного из них это Рифат Даутов, которого задержали, который вообще не был в этих событиях, не участвовал в Баймаке, но его задержали, и в ту же ночь его убили. Били его так, что ему просто отбили все, что можно. Отбили все внутренности. Из-за внутреннего кровоизлияния он просто даже не доехал до тюрьмы, и он умер по дороге. И никакого последствия уголовного дела, там расследования не было по результату убийства Рифата Даутова. Потом еще одного человека довели до самоубийства, когда точно так же, избивая его, человек просто не выдержал и повесился. Много свидетельств есть тому, что людей избивали и выбивали у них показания силой. Посадили с предъявлением обвинения в участии в массовых беспорядках около 80 человек. Из них 10 человек им были предъявлены обвинения в организации массовых беспорядков. Якобы вот это они все организовали. Начались какие-то бредовые вкидываться со стороны властей такие факты, факты в кавычках, конечно, да, что якобы там у людей были доллары, это вот в карманах доллары, это слова непосредственно Азата Бадранова, близкого чиновника к Раде Хабирова. Начались какие-то там слова о том, что якобы вот ночью прутья какие-то железные прятали в сугробе, что Ильяс Байгускаров там на тракторе днем нагребал кучу снега для того, чтобы вот этот снег потом замерз, и вот этим снегом можно было бы кидать в полицейских. Ну вот такой бред, да, начали нести. Меня обвинили тоже в том числе, что это я, оказывается, был организатором, тоже одним из организаторов этих массовых беспорядков. Я сейчас тоже прохожу по этому уголовному делу. Что вот якобы я здесь, отсюда, из Литвы организовал все эти массовые беспорядки. Но нету ни одного видео, где бы я говорил о том, что я призываю вас, приходите к зданию суда. Нету такого, ни одного поста, ни одного видео нету, где бы я говорил, что приходите к зданию суда. Я никого не призывал. Единственное одно видео было, где я возле здания посольства Российской Федерации здесь в Вильнюсе с другими людьми, с плакатами выступал в поддержку, в защиту своего брата родного, которого у меня посадили, точно так же Рустама Фаррединова. Посадили его, кстати, тоже хабировцы, для того, чтобы, скажем так, надавить на меня, чтобы я перестал заниматься своей политической деятельностью. То есть его взяли, можно сказать, в заложники. Вот я вышел с плакатом, да, и сделал там видеообращение, где сказал о том, что люди, не молчите о том беспределе, что сейчас происходит в Республике Башкортостан. Но никакого призыва, да, я там говорил о Фаиле Алсынове, что незаконно его судят, что идет полностью беспредел, правовой беспредел, что люди, не молчите и говорите об этом. Но никакого призыва, конечно же, не было с моей стороны. Единственный, уже когда 17 числа начались все эти события, я там тоже следил за этими событиями, публиковал на своих каналах. Мои каналы блокировали несколько раз.
Я в своем канале единственное, о чем писал, когда я узнал о том, что едет целая там подмога с других регионов, Росгвардии, ОМОНа, там, да, в Баймак, помогать вот тем полицейским, которые там были, я сказал, чтобы люди максимально старались не дать проехать этой технике, чтобы они делали завалы на дорогах, то есть не пропускали эту технику военную, ну вот этих полицейских, вот этих туда в Баймак. Почему? Ну потому что если бы туда приехало бы огромное количество полицейских, они бы просто всех бы там, прям там и арестовали. Всех несколько тысяч человек. И уже тогда село бы не 80 человек, а, наверное, под 1000 человек, наверное, село бы сегодня. Вот. Но меня здесь объявили, что я организатор, оказывается, это я. Получается, что это я, что ли, да, Фаилю Алсынову вложил те слова, которые он сказал на сходе в Ишмурзино. Неужели это я сказал, там нашептал на ухо Радио Хабирову, чтобы он написал заявление? Но это же вот эти события, они спровоцировали цепочка вот этих событий, они спровоцировали вот эти баймакские события. Все это привело к тому. Моего здесь вообще никакого, смешно, просто смешно. А сейчас еще Руслана Сулейманова, да, который живет в Канаде, его еще тоже сделали обвиняемым. Ну ладно, бог с ним. В итоге, что потом впоследствии началось? Начались, как я сказал, аресты. Около 80 человек посадили по обвинению в массовых беспорядках, участии в массовых беспорядках, а еще 10 человек в организации массовых беспорядков. Двух человек убили, как я сказал. Сейчас уже начали выносить сроки по этим делам уголовным. Людям начали давать от 5 до 8,5 лет. И мы помним, как целая команда Всемирного Курултая Башкир ездила по районам, встречалась с родственниками задержанных и обещала им, вот пусть они признают вину, им за это дадут условные сроки, мы договоримся. Хотя никакого влияния они, конечно же, не имели и не имеют на Следственный комитет. Но их задача была убедить родственников задержанных, чтобы те убедили задержанных признать вину. Вот. И мы говорим, мы вам там поможем с сеном, мы вам поможем с дровами, там, починим вам заборы и так далее. В итоге люди начали признавать свою вину. И что они получили? Условные сроки? Да фиг. Получили реальные сроки. Никто меньше 5 лет еще не получил. Это что, за 5 лет? За что? За то, что ты признал вину, за то, что ты там был, участвовал в поддержке Фаиля Алсынова? За это 5 лет. И вот здесь тоже большая вина на тех, кто ездил вот так вот и уговаривал, кто ездил и вот так вот давил на родственников. И все имена этих людей обязательно потом будут фигурировать, когда мы будем расследовать это дело и наказывать всех тех, кто сажал людей ни за что. Вот, в итоге сейчас процессы до сих пор идут. Процессы идут не в Республике Башкортостан, процессы идут за пределами Республики Башкортостан, в Оренбургской области, Самарской области, в Удмуртии. Людей просто боятся здесь судить, потому что боятся повторения этих баймакских событий, что народ опять придет в поддержку, а народ в любом случае пришел бы, потому что это затронуло огромное количество людей, эти баймакские события. Тот беспредел, который сопровождался во время всех этих баймакских событий, во время всего этого уголовного дела, следствия вот этого, то есть было огромное количество беспредела. Это, конечно же, возмутило и возмущает до сих пор жителей Республики Башкортостан. А вспомните, как повел себя Ради Хабиров, когда он нагрубил уважаемому Рифу Габитову, когда тот сказал, что вот давайте почтим минуты молчания в память о погибшем Рифате Даутове. Ну мог же, вот, почему я и говорю, что Хабиров, он именно вот доводит людей вот до такого, до конфликтного состояния. Он сам по себе очень конфликтный человек, Ради Хабиров. Вместо того, чтобы как-то сказать там, да, ну давайте это сегодня неуместно, как бы, да, давайте об этом сейчас не будем.
надо еще разобраться здесь, да. Он что сделал? Он начал грубить уважаемому Рифу Габитову, который ему там в отцы годится, да, начал ему грубить, говорить, что вот ваше там предложение бессовестное, что Рифат Даутов там наркоман, там алкоголик, что вот он там сам виноват и так далее, и так далее. Это, конечно, снова подлило масло в огонь. Подлило масло в огонь возмущения людей. Так себя власть не должна вести. Хабиров, ну это еще раз говорю, это глупый человек, который вот своим конфликтным характером, он вот привел к тому, что мы сегодня имеем. Мы помним события на Куштау, когда он говорил, не надо меня ломать через колено, Куштау будет разрабатываться. И шел напропалую, в итоге отдал приказание на то, чтобы людей избивали. Мы помним, да, во время куштаувских событий людей избивали. Это же отдавал приказ Ради Хабиров, он надеялся через силу сломать людей. Не смог. И здесь в баймакском событии то же самое. То же самое, он не пошел навстречу народу. Он тоже решил все это через силу, все это делать. В итоге, вот эти события, сегодня вот уже годовщина этих событий. Что я могу сказать? Я могу сказать то, что народ в итоге озлоблен, народ не смирился. Вот эти события, они, конечно же, останутся в истории Республики Башкортостан как трагические события. Мы о них не забудем, конечно же. Я хочу призвать всех жителей Республики Башкортостан, всех неравнодушных граждан, поддерживать семьи осужденных, семьи задержанных, помогать им кто чем может, потому что люди лишились своих кормильцев, многие остались без средств существования. Помогайте, пишите письма в поддержку вот этих заключенных. Сейчас мы работаем над тем, чтобы всем им дали статус политических заключенных, всем, кто сегодня сидит по баймакским событиям. Их ни в коем случае нельзя забывать, их надо поддерживать. Ну а Хабиров, вся его команда и все те, кто принимали участие в преследовании по баймакским событиям, все, конечно же, их имена будут уже опубликованы, еще будут опубликованы, и они все, конечно же, понесут наказание. Мы сами должны в итоге сделать выводы из всего этого. Я уверен, что у многих башкир открылись глаза после этих баймакских событий, потому что у многих башкир, особенно из сельской глубинки, была наивная вера в хорошего царя, что там Путин добрый, что он там не знает, что здесь творится, что на самом деле у многих наших общественных деятелей, да, такая позиция была. Мы помним там Ильдара Юмагулова, да, который говорил, что вот там Путин разберется, там Буранбай Аскаров сколько делал обращений в Следственный комитет к Бастрыкину, там, да, что вот там помогите, разберитесь, там на самом деле там это не так было, и надеялись, какие-то надежды были, сколько было видеообращений от родственников самих жен задержанных, и полный ноль, полный игнор. Мало того, еще раз говорю, начали выдавать большие сроки. Я надеюсь, что после этого у многих башкир открылись глаза, что на самом деле, конечно же, в Москве все знают. Именно они курируют ход этих следственных действий, ход уголовных процессов. Именно они влияют на то, чтобы людям давали такие сроки. Все в курсе. И вот последнее заявление Бастрыкина о том, что там всех будут привлекать к ответственности, все понесут наказание, как раз говорит о том, что он полностью все знал, и он следит за тем, он непосредственно как руководитель Следственного комитета, его Следственный комитет ведет это дело, и его люди избивали наших людей, убивали наших людей и сажают наших людей, наших башкир. Напомню, что все осужденные, все башкиры, там нет ни одного русского, все башкиры. Я надеюсь, что у башкир вот эта наивная вера в то, что в Москве ничего не знают и что вот Москва разберется, пропала, что теперь надо понимать, что вот нам, башкирам,
вот эта Россия всегда была мачехой, она никогда была к нам матерью, она только вот, как я здесь описывал, то, что происходило за последние несколько десятков лет, только ухудшение положения башкир, только ухудшение нашей ситуации, ухудшение во всех сферах языка, культуры, традиций, политическое, там, экономическое ухудшение. Мы живем явно хуже, стали жить хуже намного. Плюс это война. Ради Хабиров активно принимает участие в этой войне. И я вот не вижу, чтобы там глава Мордовии там, да, или Удмуртии, или глава там Кабардино-Балкарии, чтобы вот они там задницу рвали для того, чтобы собирать там национальные там какие-то батальоны людей там и отправлять на войну, чтобы такое огромное количество гуманитарного груза, который они там везут. Ну, я не вижу этого, такого старания. Но Хабиров, вот прям он прям из кожи вон лезет для того, чтобы вот как можно больше людей отправить туда на войну. И это дало свой результат. Это дало результат, страшный результат, что сегодня Республика Башкортостан уже второй год подряд занимает первое место по количеству погибших среди всех регионов Российской Федерации. По всей Российской Федерации мы лидеры по количеству погибших. Больше 4000 официально признанных. Сколько неофициально признанных есть погибших. Это тоже вносит свои коррективы. И люди видят, что Хабиров, он явно не заинтересован в благосостоянии жителей Республики Башкортостан. Мы сегодня тоже что видим? Он, во-первых, только благоустраивает Уфу, но и то, как благоустраивает. Он ее ставит какие-то памятники пышные, там какие-то арки, огромные какие-то дворцы, которые, явно они сегодня, вот в наше время, они явно не нужны. Такие дворцы. Лучше бы он из одного дворца вот этой борьбы, огромного вот этого вот здания, построил бы 15, скажем так, физкультурных центров в районах. Вместо вот этой арки лучше бы построил бы дополнительный садик, детский садик или больницу. Вместо вот этого памятника генералу Шаймуратову, который обошелся там в 500 миллионов, почти в миллиард рублей, он лучше бы построил бы дороги в деревнях, газификацию провел бы, да? Вот мы видим, что человек вообще, то есть нерационально использует деньги республики. Огромное количество денег уходит на выплаты вот этим, кто воюет сегодня. А нам это надо? Для чего это нам надо-то? Огромное количество людей сидит, огромное количество людей воюет, огромное количество людей погибло. А Хабиров сидит, продолжает сидеть у власти. Я надеюсь, еще раз говорю, что вот эти баймакские события, во-первых, они, конечно же, останутся в истории, и в будущем все те участники этих баймакских событий, кто пострадал, все они будут героями. Они сейчас для нас герои, но в последующем, конечно же, они останутся героями. В честь Рифата Даутова мы назовем улицу в Республике Башкортостан, конечно же, обязательно. Все, кто был причастен к преследованию, они все будут наказаны. И эти, конечно же, события, я их сравниваю с событиями в Казахстане 1986 года, так называемый Жалтаксан. Там точно так же огромное количество казахов пострадало, которые вышли протестовать, да, против назначения там русского Колбина. Вот, и их также разгоняли, их также обвиняли там в национализме и так далее. Кого-то расстреляли, сколько-то людей посадили, сколько-то людей отчислили там с учебы, с работы. Но через 5 лет, в 1991 году, Казахстан стал независимым государством, и все эти люди стали героями. А события эти, в этот день стал праздник в Республике Казахстан, День независимости начали отмечать, в день тех событий, декабрьских событий Алматы. И я уверен, что также баймакские события, конечно же, останутся в истории, и мы будем помнить, мы будем гордиться всеми теми людьми, которые вышли в этот день, проявили мужество, проявили солидарность, вышли в поддержку Фаиля Алсынова, которые не побоялись высказать в лицо власти, что они о нем думают. А Ради Хабиров навсегда останется в истории как манкурт, как человек, который сделал все для того, чтобы ухудшить ситуацию в Республике Башкортостан, который запугивал людей, сажал людей, репрессировал, убивал людей. Он останется у нас вот как преступник. И он будет, конечно же, понесет наказание, а также вся его команда понесет наказание. Поэтому не расстраиваемся.
После самой черной ночи обязательно наступает утро, наступает рассвет, и у нас на нашей улице будет праздник. И этот праздник, я уверен, мы будем отмечать в независимом Башкортостане, потому что нашему Башкортостану просто нечего делать в этой России, которая нас убивает, которая нас сажает, которая нас грабит, которая нас репрессирует, которая у нас отнимает наши языки, нашу культуру, которая нас ассимилирует. Нам этого не надо. Мы лучше будем жить отдельно в независимом государстве и сами будем управлять своими собственными землями, своими собственными ресурсами. Сами будем решать, как нам жить, с кем нам торговать и так далее, и так далее. Не унываем, боремся за независимость Республики Башкортостан, боремся за светлое будущее наших детей. Скоро все изменится, я в этом уверен. На этом все. Хау булығыз, хурмәтле милләттәшләр, осрашага тиклем. Распространяйте это видео.